Песня очень красивая, окунает и в сказку, и в детство, и в ощущение предвкушения чего-то волшебного, радостного. И лично меня в этот момент, когда слушала песню, в эти минуты заставила подумать о чем-то более важном, более вечном, о жизни, о любви, о детях, о родителях. Когда слушаешь песню, забываются наши проблемы и задачи, которые сейчас крутятся в голове. Действительно, песня такая душевная, очень теплая.